И Вера Версиянова. В этом стихотворении будет всего понемногу. И весны, и зимы, и Петербурга, и смерти. Иди по октябрю, бей тонкий лед на лужах, бреди сквозь темноту в задворках ноября. Декабрь не поразит тебя колючей стужей. Ты в Новый год войдешь с рассветом января. Ударь по февралю его последним снегом, растаявшей зимы топчи осколки снов. И март возьмет тебя на голубое небо, в апрельский ручеек, и станешь ты весной, цветущим майским днем, июньским белоночьем. Влети в июльский зной в открытое окно, и август звездопад прольется ненарочно сентябрьским дождем. Хоть что-нибудь одно, пожалуйста, вперед, прошу я, не сдавайся. Шагай по головам завистливых врагов, не верь, что счастья нет, лети и улыбайся. И сбрось с меня ярмо невидимых оков. Иди по сладким снам, чтоб в их тепле согреться. По солнечным лучам пусть светлым будет путь. Иди, моя душа, и ляг ему на сердце. Пускай вас будет две, а я уж как-нибудь. Паша, иди садись. И последнее стихотворение, но своего рода опровержение первого про весну. Я грязный лед, я талый снег, слезами капающий с крыши. Я светло-грустный человек, а может, даже песик Гриша. Я тень блуждающей весны, явившейся в начале года. Я проникаю в ваши сны, меняя в корне их природу. Я солнце непослушный луч, я в небе облачном белею. Меня не видно из-за туч, но свет мой все вокруг согреет. Я в почке спрятанный листок, растущий под окном березы. Я радость, я любви восторг, я счастье сладостные слезы. Я предпоследняя строка, я буква на бумаге белой. Весна еще так далека, я все придумал, что же делать? Не солнце я, и не восторг, и не весна, я человечек. Но ветер дует на восток, а я иду ему навстречу. Спасибо за внимание. Вера Версиянова! Спасибо, Вера. Дмитрий Бациев. Я спасибо, друзья. Присутствие зла. Бродячих собак, злобно ощеренная свора, с хриплым лаем в ночи проводила меня до угла. Вдруг погасла вся подсветка у Никольского собора, и в городе ощутимее стало присутствие зла. Лик Франкенштейна замаячил на афише цирка. Маленький смерч пронесся рядом со свистом лихим. На моем хард-диске образовалась черная дырка, которая проглотила всю мою музыку и стихи. А в присутствии зла ощущаешь себя как скот в загоне. Несмотря на смену времен года, дней и ночей, когда вдруг с утра увидишь труп птицы, лежащей у тебя на балконе, или вдруг случайно заглянешь в глаза упоротых героином хачей. А от друзей и подруг нет ни пользы, ни помощи, и на приличную работу никто уже давно не берет. Так и хочется сдаться на дурку, где одни лишь овощи, и откуда выносят только ногами вперед. Или, дабы избежать унылого и беспомощного состояния, не желая смотреть, как кто-то убирает за тобой говно, отключить тормоза, совершить все возможные злодеяния, сделать себе золотой укол и на приходе выйти в окно. При том, что я никогда не был ни готом, ни эмо, ни диджеем, ни рэпером, ни хакером, ни кем из этих козлов. Я просто хотел стать победителем поэтического слэма, но для победы мне не хватило нескольких матерных слов. И вот что-то внутри, что от меня самого еще скрыто,
ползая средь куч вселенской чешуи и шелухи, ощущая весь ужас положения старухи у разбитого корыта, заставляет заново собирать всю эту музыку и стихи. Спасибо. Дмитрий Бацык. Дима, я тоже хакер, но я не козел. Слышишь, Дима? Я вас слышу, значит, слава. Дима. Я слышу, значит, слава. Подожди. Спасибо. Дима, я... не надо обижать хороших людей. Зачем ты хакеров обидел, козлами обозвал? А слов я говорю. Зато он с вами? Сам козел. Я вас совершенно спасибо. Хорошо. Тибул Камчатский. Мы живем как во сне, ждем чудес, надежды, женимся, любим, приобретаем вещи, умираем случайно, во мгле зловещи. Еще раз, можно заново? Давай, давай. Давай я... Работаю, работаю. Все-таки я буду работать, действительно. Мы живем как во сне, ждем чудес, надежды, женимся, любим, приобретаем вещи, умираем случайно, во мгле зловещи, а земля, она остается прежней. И в седых городах, изнуренных пылью, заключенных в острог своего пространства, реки древние с каменной постоянством внут в студенных оврагах траву ковылью. Так и я все зову, все ищу кого-то, прохожу километры бездонных улиц, только город вдруг станет во мгле сутули, взглянешь вдаль, а вокруг лишь одно болото. Болот много у нас, ты прав. Да не о вас, конечно. Улицу Тули, ну что ты. Вообще, если я точно помню, кстати, вот... Давай, говори. Все-таки, если я правильно помню, это весна, Петербург. Смерть, да. Давай. Глаза-то... Извиняю, ты мне так много это заставлял читать. Глаза тонули в дымке нежной, она сидела у окна, вишневый ветер вьюгой снежной врывался в дом. Была весна, мотивы счастья и печали к ней приходили свысока, но люди шли и замечали лишь облака, но, впрочем, сказок их тяжелых слова ей были не нужны. Она любила сонный шорох и вдохновение тишины, она любила постоянство своих надежд, за годом год смотрела в синее пространство, непостижимый небосвод смотрела, все и было мало, и сердце, догорев дотла, вдруг замерло. Она устала и умерла, но смерти этой не заметил никто, лишь убывая прочь весенний месяц. Чистый светил, мечтал всю ночь о летних днях, таких беспечных, о золотистой мгле в крови, о том, что мило и вечно, и о любви, и о любви. И еще одно. А, нет, даже два. Давай. Сумерки вешние, тайны надежды, светлые лица, смешные одежды, желтый фонарь покачнулся в руке, кто-то, как тень, промелькнул вдалеке. Гулкие улицы, запах прохлады, шепот ветвей у могильной ограды. Темные ивы стоят у пруда, в каждой ложбине таится вода. Только сомнение, только движение, в каждом дыхании твое приближение. И незаметную лунную дрожью стелится марево по бездорожью. И еще одно. Я не могу. Пашка, понять. Когда ты произносишь еще одно, это становится следующей строчкой в стихотворении. Ладно? Понимаешь, да? То есть ты читаешь без прерыва. Были мы старее, чем могли. Коротали дни, тогда пять. Давай. Извините. Были мы старее, чем могли. Коротали дни души не чая, в одиноких впадинах земли, где бродили сонными ночами, летними ночами вообще. Мы любили призрачную высь, где как сон, оставленный нами, пронеслась окольными путями нас неразбавленная жизнь. Пронеслась неведая границ дар богов, языческое пламя, и сгорев, оставила за нами только пепел лужевых страниц. И все-таки я найду это. Паш, дай микрофон, а пока будешь искать, другой прочитай. Нет, что их искать? Ну, давай. Тибул Камчатский. Так умирают кони, ведомые в пустоту. Опа, я теперь знаю, я слышу его сам. Так умирают кони, ведомые в пустоту.
Так исчезают хлопья снега в моей ладони, и стаи ворон пугливых я выбираю ту, что исчезает в полночь, когда умирают кони, белые хрипы весен, пришедших меня забыт, как океан, уснувший с пеной у изголовья, я возрождаюсь заново, я начинаю быть, я заливаюсь кровью, словно потусторонний, извините, сумрак или свет, свет одинокой башни или зима в подполье. Вышел из подворотни, а на дороге нет ни огонька, ни тени. Снег пересыпан солью, гостью земли в сугробе смерть или голодьба. Свиток времен и судеб, буквы на обороте, а за моей спиной брошенная изба. Шорох часов, да мышь, словно петля в пролете. Тибол Камчатский! Спасибо! Сзади там. Был Камчатский, сейчас Евгений Кушов продолжает. Пеной морской ураган играл, рушил покой, строил девятый вал. После в песок падал он без сил, дул на восток, в лужах листву топил. Ветер ночной, ребенок природы, в холод и зной мы дышим тобой. Ветер ночной, предвестник свободы, ранней весной мы дышим тобой. Дерзкий пират, ветер мой ночной, будь мне как брат, в сердце звучи струной. Мы ведь одни в океане грез, здесь маяки, факелы алых роз. Ветер ночной, предвестник свободы, в холод и зной наш воздух живой. Ветер ночной, ребенок природы, ранней весной мы дышим тобой. Спасибо. Евгений Кушов. Спасибо, Женя. И Владислав Трофимов. Владислав Трофимов. В хромированном брюхе самолета живет надежда мертвого пилота. Где смерть живет? В ржавеющем болоте зародыш смерти зреет в пулемете. Из брюха вытекают провода, они текут, как мертвая вода, с собой поджигая города, в которых муравьиная порода живет в сознании мертвого народа, который не воскреснет никогда. И падает на дно стихотворение империи мерцающее тление. В болоте открывается окно, в гортанный мир ослепшего кино. И завершив над миром полный круг, парит в болоте мертвый демиург, что первый день последнего творения убить кино и обнаружить зрение. Спасибо. Владислав Трофимов! Дай мне микрофон. Есть еще желающие «Весна, смерть, Петербург». Давай. На сцену. Да, спасибо. Давай, сейчас раздавите мне все. Молодец, такой взял, пихнул провода. Очень хороший мальчик. До свидания, неприветное лето севера, ночи белые, утро раннее, травы в полюшке, листья клевера. Ты прозрачная, ты короткая, не пылаешь ты, не горючая, но тепло твое, радость кроткая, не милей в сто раз зноя жгучего. Край южного, край дальнего, край жаркого и лучистого, ведь там нет берез зеркального, пруда старого, серебристого. Может, там теплей, легче дышится, и заря ярчей улыбается. Но нигде, как здесь, мне не пишется, и не плачется, не мечтается. Ведь стихи мои, буков линии, пусть неброские, неумелые, я из вас пишу, травы синие, на твоих листах ночка белая. И озеро за опушкой, в гладь воды смотря, оловянную, повторяю я за лягушкой песню севера несказанную, то мелодию изначальную, не гремящую и не пышную, песню грустную и печальную, песню кроткую, еле слышную. В ней луна блестит, вольется гладко, и туманится вечер розовый. Хоть ты кончилась, лето краткое, но придешь опять в край березовый. Я как встарь пойду узкой стежкою, чаще синие и замшелые, и мёкнут мне белой кошкою ночи светлые, ночи белые, а потом споет солнце раннее, травы в полюшке,
листья клевера. Ведь мы встретимся. До свидания. Вспоминай меня, лето севера. Спасибо. Игорь Кабанов. Еще? Ну давай, давай, сейчас. Потом Леонид Михайловский, и потом перерыв делаем. И после этого будет джем мощный очень. Все пустое, все мы повидали. Много было грусти и утех. Забери меня в заоблачные дали, где у тучек серебристый мех. Забери туда, где правда только, где не спят, но все же видят сны, где так близко золотая долька желтой сверкающей луны. Там комета протянула руки, чтоб дорога млечная плыла, чтобы больше не было разлуки и любовь, чтоб вечная была. Там важнее, чем холодный разум, чувство, вот какая там страна. Там на троне в голубых алмазах восседает девушка-весна. У нее на платье листья дуба, ее посох молния-гроза. У нее рубиновые губы и большие карие глаза. У нее лицо в блестящей пудре, что не скроет смуглый цвет ланит. Вплетены в ее густые кудри трав венок и звездочки огни. И о ней пою я не случайно, все понятно, речи так просты. Ведь я знаю, знаю одну тайну, та весна царевна, это ты. Чтобы я по замкнутому кругу не ходил и не сходил с ума, забери меня, моя подруга, в те края, откуда ты сама. Но сказала мне твоя улыбка, твои очи, пальцы смуглых рук, что я, видно, размечтался ошибка, я тебе не милый и не друг. Но ты знаешь, без тебя мне плохо, я как гриб, прогнивший под кустом, и стручок горох, засохшего гороха. Милый друг, не говори о том, что с тобой будем мы едва ли. Без тебя не мил мне жизни путь. Не возьмешь заоблачные дали, так пошли, хотя бы куда-нибудь. Спасибо, Игорь Кабанов. Игорь, микрофон дай сзади, сзади там. Еще в джеме поучаствуй, если там что осталось. Я родился и вырос в трущобах окраин, в корабликах блочных, как жизнь типовых. Я ребенок асфальта из спальных районов, безлико стандартных, но в сердце живых. Здесь все так знакомо. Дорога до школы, троллейбус, застывший со сбитой дугой, игрушечный домик с бутылками пива, крик музыки ночью, тихий шумный покой. В центр, как в гости, хотя и под боком, в метро до гостинки 15 минут, а там «Здравствуй, Невский», «Не хмурься, Исааки», «Привет, Эрмитажу», скучают и ждут. Без устали бродишь, жуя атмосферу северных храмов, минувшего были только под вечер, впитав вдохновение, назад возвращаешься в милую пыль, где каждое дерево, каждый поребрик, каждая лампа в аллеях столбов дышит со мною, помнит со мною, верит в меня, понимая без слов. И где бы я ни был, куда бы ни ехал, везде и повсюду ношу я с собой мой питерский воздух, суровый и вольный, повязанный жизнью с моею судьбой. Спасибо. Леонид Михайловский! Спасибо. Леонид Михайловский, а сейчас опять неожиданно Тибул Камчатский. Неожиданно Петербург, весна и смерть соединилась. Давай. Тибул Камчатский. У всех по-разному. Восходим из гор, из ущелий столетних, восходим с тоскою преданий последних, из древних оврагов за дальнюю далью, восходим с надеждой, восходим с печалью, звеним, пропадая в предутренней дымке. Мы вечные странники, мы невидимки, мы бродим по свету, следы заметая, незримые темы, тени, волшебная стая. Живи, надейся, надейся, и внемли, за нами проходят старинные дебри. Мы выйдем из недр, как звери из берлоги, мы снежные ангелы, мы полубоги, взлетая на небо, теряясь в пространстве, мы просто отшельники утренних странствий, мы просто воздушные волны рассвета, за гранью распада, за плоскостью света. Никто не уходит, никто не родится, никто не нарушит последние границы. И падая замертво, явится снова в ином повторении века земного. Тибул Камчатский. Все? Давай, давай, можно. Я бы другое почитал. То, что ну давай, давай, отделения. Ты делай, работай. Из первого отделения, из чушизмов.
и абсурда. Давай. Там все тексты оказываются. Теперь чушизм и абсурд от Тибула Камчатского. Все абсолютно. Ближе микрофон держи. Так? Да. Спасибо. Работай. Был я древним, как индус, притворился валенком. И теперь я, как арбуз, кругленький и маленький. Я какие-то тексты помню только по... Я их помню, на самом деле. Давай. Я же их писал, да? Я все помню, когда... Я не буду говорить, как. Давай. Я сейчас сделаю в аудио. Подожди секундочку. Ты можешь подождать секундочку? Каменно-угольная... Кстати, я не знаю, переходная... Либо ты начинаешь читать... Каменно-угольная страна, древесная... Древесные сети кружат, кружась, оплетают воск. Надавную, как церы, как целая ночь, растет сатана. Моя вселенная дышит и движется размером с мозг. Ветер разносит вершины моей горы. Ветер ложится на небо, как купорос. Есть только правила действия, нет игры. Пока в этом пепельном небе не видно звезд. Каждый поверит, что был одинок и прав. Каждый растет, как колос, дыша, дрожа, и время длится по пустоши, как телеграф. Пока не приходит серп собирать урожай. Ближе микрофон. Да я слушай, как приятно. Кустарных ремесел уныло... Какой прекрасный звук. Кустарных ремесел упругие кольца... В глазах переливы, в руках колокольца, и звоном рассыплется тишь вековечный, протокой кудлатится сумрак заречных, других очертаний не знать в колыбели, растили в берлогах, крестили в купели, а выйдешь и хохотом скорчится вьюга, и выхода нет из замкнутого круга. Где горсти каменьев, как... Еще раз. Раз, два. Где горсти каменьев, как гроздь винограда, где россыпь хрустального звона стекло, где даля каема оправа ограда, и шорох, и столько воды утекло, где золото моют и сыплют стекло, и сыплют кристаллы на талую темень под мельничный гуд, где день растворился, но времени мало, и сон на печатях семи стерегут, там гуд драгоценный рождается снова, и с треском медовым рождается лед, но заперты двери, закрыты засовы, и тать не проникнет, и вор не пройдет, и последнее все-таки. Давай. Я что-то не могу, действительно. Извините, язык запытается. Только микрофон поближе, типа, что-то за ухом. Да? Что любовь? Все. Так, не так, что делаешь? Ближе микрофон. Так? Да. Слышно, да, Аня? Что любовь, все та же, все тот же тлен, жизни грязная обочина. Я попал бы в ее плен. Да копыта позолочен. Тибул Камчатский! Спасибо! И... Владислав Трофимов. Сейчас дадим всем пару выпустить. Выйду в город. По Невскому вакхи идут. Так идут, что атлантам не спится. Только квахам повсюду менты пристают. И мешают беднягам набиться. Время к ночи во дворике лешего бьют. Ветер вим вопит и по небу кружится. Брейк танцует сатира, русалки поют. Черный ворон становится синим птицей. Че? В троллейбусе сплошная дребедень. Славяне возвращаются с работы. Евреи из соседних деревень мессию ждут в рабочую субботу. В окне висит погожая луна, у Питера привычная раскраска. По Невскому гуляет сатана и шепчет нам рождественскую сказку. Ползет дорогой черная змея, петляет кончица и умоляет Бога, чтоб все вернулось на круги своя. И верится, вернется понемногу, пока моя печальная земля мессию ждет и ожидает Бога. Спасибо! Владислав Трофимов. Все, ребята, господа, перерыв, потом мощный джем.